Выступление Вячеслава Залоческого, сопредседателя антифашистского комитета. Уважаемые коллеги, как здорово, что все мы с вами здесь собрались. Это те, кто живет в Харькове и Харьковской области. Если бы вы побывали в Киеве, в городе, по которой мотаются с банды на автомобилях, это вам, я говорю сейчас, Оратор, выступающий передо мной, понимаете, который блокирует, пытается блокировать любые автобусы, которые приезжают из других городов, пытается блокировать автобусы Дерпута. Так организованная колонна, она пришла, понимаете, просто три, три автобуса Дерпута. Они тут встали, и они тут все поломались, включили там аварийку и так далее. Это герои, вы понимаете, да? Марк, это я к вам обращаюсь. Это ваши герои, которые гастроли устроили здесь у нас 11-12 числа. Понятно, да? Так вот, это банда, я сообщаю вам, это банда, которая сегодня пытается осуществить антиконституционный государственный переворот в нашей стране. Так вот, эти три богатыря, которые так сказать, заявили, что они не имеют отношения к этим штурмовикам. Не-не-не, мы мирные люди они тут, понимаете, такие нехорошие, неконтролируемые, они тут почему-то штурмуют и жгут машины на улице Грушевского, да? Правда, там случайно там попалась такая Леся во главе этой банды, и она это призывала работников правоохранительного органа переходить на сторону народа. Так вы уже определитесь, это, это ваши люди штурмуют Берхот, или же это все-таки вы к ним отношения не имеете. Так вот, это те, кто прошел военизированную подготовку, Эти боевики, которые сейчас определяют погоду в Киеве. Я еще, я еще минута, еще минута. Генерал, вы не знаете этого. Это люди, прошедшие подготовку за рубежами нашей родины. То есть не думайте, что в Беларуси или в России. Это вся толпа, это вся толпа. Я советую вам повстречаться, вот так подойти к этому товарищу, у которого на голове шлем, маска на лице, дубина, э, бейсбольная бита в руке, у него экипировка, тейпированные здесь руки, армейские ботинки, и которые он вам продемонстрирует. Все, все э, красоты демократии. Так вот это преступники, которым 15 лет на лбу каждого нарисовано. Это государственные преступники. И те э, нью либералы, которые толкуют от отмене закона, законопроекта принятого 16 декабря, так вот, эти законы соответствуют всем законам демократических Я... обществ, Соединенных Штатов в том числе и Германии. А вы пытаетесь их, их отменить. Благодарю вас. Спасибо. Это счастье, что вы живете в Харькове. Тут мы будем дебатировать. Тут... У нас есть, Давай, еще, раз, раз, есть, раз. есть еще несколько человек, которые хотели... Давайте я зачитаю фамилии. Галаур, Шевчук, Рубан. Кто-нибудь э -э оказывается на выступление? Задайте Галауру ну, и Рубанову. Да. Ну, Валерий руб, Владимирович, руб. присядьте, пожалуйста. Давайте обвести себе інтелігентно і і Ну, зачитувати. Шановні товариство, я дуже багато часу вас не знаю. Кажу тільки за що. Ви знаєте, мені здається, що наша громадська рада це є частинкою, прообразом того громадянського суспільства, яке має бути вже завтра в нашій Україні. І як оцей прообраз майбутнього громадянського суспільства, я думаю, що громадська рада сьогодні могла б сказати про те, що вона висловлює глибоке співчуття всім тим родинам тих пострадавших і на Майдані, і тих беркутів, і військовослужбовців, які постраждали внаслідок цього конфлікту. Тому що не треба ділити ні Західну Україну, ні Східну Україну. Ми всі єдина Україна. Це перше. З приводу того, що не можна допускати протистояння силового, що треба покінчити з насиллям, я обома руками за. Але я не можу рукоплескати уряду, котрий говорить про те, що 50 журналістів там підстрелили чи загинули. 50. 50. То вони в цьому і винні? І це говорить міністр юстиції. Вибачте мені на слові. Я не можу говорити о добрям з такому міністром. Тому я від імені спілки журналістів України, яка Харківської обласної організації, яка приймала свого часу звернення щодо недопущення побиття журналістів, перешкоджання журналістської діяльності. Прошу внести в особ... Особливо думка у нашої організації. Давайте поговоримо про те, наскільки громадська рада підтримує цю позицію, що не можна ані владі, ані опозиції перешкоджати журналістській діяльності і засудити такий принцип. Тим паче не можна бути журналістів. Це їхня робота бути у вирі подій, бути там, де завжди гаряче. І за це вбивати, за професійну діяльність. Не можна. Дякую. Шерстюк Анатолий Алексеевич. Уважаемые коллеги, прошу прощения, один минут. Я Шевчук Анатолий Арсеньевич. Представляю громадское техотвещение и громадское организацию, которое объединяет общественных организаций. Я поддерживаю за основу это заявление. Категорически против принимать в целом. Здесь написано, что мы с тревогой, правильно, но не с возмущением. Потому что на Майдане это позиция людей, которые имеют право свою позицию высказывать. Но не есть администрация. Это заявление Харьковского областного даже администрации. Но не громадская разница администрации. Поэтому я прошу внести изменения в это заявление и доработать его. И потом принимать. Потому что это есть неуважение громадских позиций граждан, которые остались в точке зрения. А как харьковчанов? Нападали на, Нападали на а а не я, скажу, я не хочу, я уважаю власть, потому что там с избранная, но вы знаете, что был Майдан здесь, и как он собирался, вы уже меня знаете. Поэтому там люди находятся, большинство за инициативу свои, а здесь под властью, под командой власти за что собрались. Поэтому я не хочу ничего обсуждать, я против категорически принимать его в целом. А за основу примет. Это работа, все у меня. Так, давайте голосовать и увидим, кто и кто. Да. Рубан еще хочет сказать. Руба. Ну, Рубан. Да. Но ты же уже его сказал. Уважаемые коллеги, я в качестве реплики, я считаю, что мы общественный совет мы э, не местные органы власти. Вчера состоялось заседание городского совета, они приняли соответствующее решение. Э, глава нашего города заявил, что подобного Майдана не будет. Вы все видели эту горячую скамейку, где он сказал, звоните мне, или я объясняю, как надо любить наш родной город. Поэтому, э, насколько я понимаю, у нас Майдана никогда не было и никогда не будет. там ну, Это первое. А второе, еще раз хочу подчеркнуть, что Общественный Совет, ну это орган взаимодействия общественности нашего города и области с органами государственной власти. И это взаимодействие должно происходить из мирных форм политического процесса. Еще раз подчеркиваю, из мирных форм. Не надо никому, так же как они нам не указывают, что надо делать, но поддерживают любую нашу инициативу, так и мы должны в каждом своей организации принимать те необходимые меры. Если вы возмущаетесь тем, что оранжевые или кто там, как у нас в городе говорят, мы не давали вам 12 января выполнять ваши журналистские функции. Ну, заберите ваше Харьковское собрание журналистов, примите соответствующее решение, поставьте заявление. Мы подготовили такое заявление, которое, как мы считали, должно быть на сайте всех общественных организаций, общественного совета, чтобы его могли смотреть, обсуждать. Мы понимаем, что в городе найдутся и люди, которые могут не согласиться с какими-то положениями, но ну, в частности, э, с чувством большой тревоги и возмущения. Ну, сжечь э, центр европейской столицы, извините меня, как здесь не возмущаться. Бросать э, э, коктейли Молотова, какие это мирные формы. В любой стране от 5 до 10 лет и расстрел на месте. Полиция в Америке и Европе стреляет... А мы здесь смотрим на это и говорим, это мирная демонстрация. Поэтому восхищение, естественно, меня это вызвало и других членов правительства. Слава, Слава. два человека, и Костя Петренко. Против слова председателя общественного совета после Губы Ирина Григорьевна Давыдова. И на этом подводим черту. Мне хотелось бы обратиться журналиста. Вы знаете, мы вот все правильно говорим. О политических оценках, о том, кто чего метает и так далее. Мы просто не видим последствий. Я был в Киеве, я видел Майдан, я видел, соответственно, что вы в больницах. Мои дорогие журналисты, вы показываете с таким упоением, как люди воюют. А это как отражаться на молодежи. Вы об этом думаете? Это первый момент. А второй момент кто хотя бы одно провел интервью с матерями тех людей, которые стоят Беркут, внутренние войска, которые стоят по 8, по 12 часов, мерзнут, пацанят, по 18 лет им. Так? Кто с ними говорил, кто с матерями говорил, кто говорил с теми, кто получил ранение? Причем здесь младший, которую руку оторвала гранатой шумовой. Вы подумайте, пожалуйста, об этом. Вот если мы говорим обращаться к чему-то, то, наверное, все-таки стоит вспомнить. Противовайна, у них есть такой великолепный роман, эра, милосердия. Можно все-таки подумать о том, что все-таки давать больше позитивной какой-то информации. Ведь у нас сегодня э э эфир забит негативом. Добавьте сюда компьютерный игры, добавьте еще сюда. Ведь у нас сегодня герой тут не тонул правильно. Коктейль мотор, знаете, из чего состоит? Три четверти бензина, одна четверть масла. Добавляй сюда чуть-чуть соответственно. Берем по подожди и бросим. Он дело то, что не тушится, его только спить можно. Он просто затекает во все щели. Вы видели ожоги, которые получают те же самые берпиты, которые стоят? Вот я думаю, что если мы подойдем с этой позиции и посмотрим на последствия того, что мы делаем, может тогда люди остановятся. Я по поводу обращения. Мне тоже, вот вы знаете, вы говорите, действительно должен быть конкретный адресат, должен быть механизм. Как этот вопрос мы будем решать? То, что мы, общественные организации, говорим о том, что мы хотим сохранить, а, единую неделю в Украину, то, что мы хотим, чтобы эта Украина была процветающим государством, то, что его Украина должна быть европейским государством, это однозначно. Возникает третий вопрос, как это сделать и кто это будет делать. Если это мы это должны делать народные депутаты, давайте обратимся к нашей харьковской фракции народных депутатов, другим фракциям сказать, мы вам давали вот тут доверие, пожалуйста, решайте вопрос. Законы хорошие, такие, решать и там. Но при чем здесь люди, при чем здесь пацанята, которые посмотрели там же это 16-17 лет. Я хочу просто, чтобы действительно было, знаете, но ну, все-таки как-то вы думали о молодежи. Не только о том, что есть политические интересы, не только о том, кто чьи решает интересы, какие группировки решают интересы, а о том, что есть просто-напросто обычные жители Украины, которым уже, если говорить честно, вот эта война, вот, но ну, это правда страшно и, и смешно. В условиях, когда нет войны, мы друг друга называем враг там, и так далее, ворог. Но такого не должно быть в Украине. Поэтому я думаю, что и это нужно отразить, что нет врагов в Украине. Есть политические интересы. Тех или них группировок. И есть люди, которые подыгрывают им, которые не понимают, что они делают. Выборы, пожалуйста, это подтверждение того, что есть. Поэтому я думаю, что это все должно быть тоже отражено. Больше у меня нет. Спасибо большое за внимание. Извините, пожалуйста. Спасибо. Председатель общественного совета Давыдова Ирина Григорьевна. Спасибо, уважаемые коллеги, за вашу гражданскую позицию, за то, как вы выступаете и анализировали содержание заявления, которое мы вам предложили. У нас есть рабочая группа Несон Менделевич, это наше правление. Все инициативы, которые рождаются Совести. они все обсуждаются прежде всего правлением, а потом выносятся на общее обсуждение. И каждый член правления э, вносит свою лепту в подготовке того или иного решения, того или иного действия. Это первое. Второе. Э, а мне хочется иначе спросить у вас, у всех, а кто, Володя, э, вы говорили сегодня о журналистах, каждый из вас представляет организацию, и вы сегодня шли на собрание, а почему кто мешал вам сегодня выступить здесь с заявлением, уже со своим прийти проектом, э, сказать, попросить, попросить об интервью, чтобы мы вам помогли, если у вас не хватает, так сказать, своих возможностей. Я просто продолжу этот разговор о нашей личной ответственности и действиях каждого, когда буду дальше комментировать второй и третий вопрос. И я согласна, мы сейчас будем принимать решение по этой по этому заявлению. Я вношу предложение принять за основу. У нас есть рабочая группа, которая готовила, это наши члены правления. Можно согласиться с некоторыми замечаниями, которые здесь излагались в отношении, вот я поддерживаю, допустим, соболезнования семьям пострадавших, неважно с какой стороны и так далее, гуманные какие-то вещи, их можно добавить. Но вы, наверное, обратили внимание, Валерий Владимирович сказал, мы должны высказать коллективный свое коллективное отношение. Мы должны помочь многим из вас в том числе. Как делать заявление? Даже это не умеют люди, которые здесь говорят о том, что в нашей организации есть позиция. Я не знаю, не сумею где вы там распространяете информацию, которую делает антифашистский комитет, я слышу только лично вас. Спасибо, пожалуйста. Мы сейчас будем голосовать. Я приношу предложение за основу принять. Поступило предложение принять э, заявление за основу. Кто за прошу голосовать? Кто против? Кто воздержался? Забыл. Забыл. Счетная комиссия, можно продолжать дольше? Воздержалось 14. Таким образом решение принято. Значит, наше заявление принято. Теперь нужно тогда проголосовать за то, чтобы поручить рабочей группе, другими словами, правлению, доработать с учетом тех предложений, которые поступили, и э, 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 да, и, да, и, да, и выставить на, на сайте, и э, если там есть обращение к кому-то, то переслать туда. Кто за то, чтобы поручить правлению доработать?

Решение принято. Также поступило предложение от Нисона Мендельевича Ройтмана. Нисон Мендельевич, после того, как Ирина Григорьевна сказала о том, что у нас есть рабочая группа, вы не снимаете свое предложение? Я хочу его Я хочу Я его такого института, как правление-рабочая группа. Я знаю, что под конкретный вопрос создается рабочая группа. Вот. Я предлагаю еще раз конкретно на базе комиссии Рубана создать рабочую группу, которая выработала бы предложение для Харьковской областной государственной администрации по недопущению Майдана и всего остального в нашем городе и в нашей области. Вот. А правление занимается своим делом. Ну, я прошу это Значит, коль поступило предложение, ставим на голосование. Кто за то, чтобы на базе комитета, не комиссии, а комитета, который возглавляет Валерий Владимирович Рубман, создать такую рабочую группу, прошу голосовать. Но он во время Что? Что? Давайте запишем о побоях. Кто против? Ну всё. Ну не может общественная областная администрация... Кто вас держал? Как это не может? Он для этого сотня. В городе командир МЭЛ. Городской голова. Какие ему советы? Вы знаете, это куда Кернес может позвонить. Если будет хороший совет, не по а э счету. Я счет на комиссии посчитаю голосов. Счет на первый Готово.